Найсмачніше шоу телеканалу Київ поєднане з інгредієнтами успіху від відомих людей. Смак успіху та я, Катерина Махоніч, вітаємо вас в одному з найкращих споличних ресторанів Декаданс цього вихідного дня. Її голос має широкий діапазон. За освітою вона народниця за покликом джазова вокалістка, а насправді обожнює важку музику. Її голос увібрав у себе колорит різних стилів та направлень. Сьогодні шеф кухар декаданса буде задовольняти смак солістки гурту паранормальних. Анне, добри дні Доброго дня, Аня, Що за справа? Ми сьогодні будемо замовляти нашим кухарем. Я люблю цю японську їду, тому хочеться спробувати супчик. Очень мой такой любимий супчик Солімона. Роман зараз вже йде до нас, тому ви зможете йому чітко розказати ваш рецепт і він буде його відтворювати. Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Что вы будете сегодня заказывать? Я хочу попробовать сельмона суп, но с обитателями моря, с креветочками, кальмарчиками, белой рыбкой, водорослями, с сыром пофу, если можно. Такой, чтобы был концентрированный, вкусный. Очень. Вкусный. Прекрасный выбор. Спасибо. Скажите, пожалуйста, а чему вы эту страбу вы выбрали, где впервые ее я не помню, когда в первый раз попробовала, но я вообще обожаю все, что связано с японской кухней, потому что она низкокалорийная, при этом очень вкусная. И все выглядит, как какие-то произведения искусства, вот эти вот роллы или там еще что-то. Ну, то есть это изящно. Я сначала потребляю глазами, у меня возникает сумасшедший аппетит, и потом только ну это, наверное, вообще в любом употреблении пищи самое главное, как это все выглядит. За вашим рецептом о, суп с морепродуктами, хотя его можно готовить, например, и с мясом. Почему самые морепродукты? И какие самые? Морепродукты там должны быть обязательно креветки, кальмары, рыба, водоросли. Но вообще морепродукты они э, низкокалорийные при этом питательные. Честно говоря, я люблю разных животных кушать. Мы в воду добавляем рисовое вино с саке и доводим до кипения. Для японской кулинарии это одной из самых главных составляющих. Трапезы. Они могут подаваться не только как у европейцев к обеду. Это может быть и завтраком, и ужином. Саке это одно из самых главных в Японии. Вот, в Японии. Он нам придает как бы своеобразный вкус. Мы его вот добавили на две порции буквально там грамм-100. сами часто готовите в дома, не дуже любите? Я вообще не умею готовить. Это все не женское дело. Надо на кухне нельзя женщин пускать. Они все портят. Просто и ну как бы и парикмахеры лучше мужчины всегда, и дизайнеры, ну я так считаю, и повара. Просто у женщин и мужчин, они как бы из разных планет, это понятно, но у них еще разное понятие вкуса. Поэтому то, как делает это мужчина, вот женщина то есть не способна. А вас всі знают як солистку гурту пар нормальних. Але до недавнього часу вы были ще и у гурте Роковому акарна. А я сейчас грати у двох колективах. Ну, скажімо так, у меня з альтернативною музикою вообще связано. Все мое детство, все мое становление личности, я слушала только такую музыку, ездила на всякие фестивали, то есть я была совсем другим человеком. Нет, вернее как, я, э, то есть, у меня как бы две половины. Одна сторона Луны, которую все видят, а другая, которую не видят. Это, ну, то есть это то, что я выезжаю с концерта группы Паранормальных, включаю какой-то жестяк в наушниках. А почему так склалось, еще спевать стали самые у стиле поп-музыки? Я не люблю слово поп-музыка, особенно если это касается того, чего я делаю. Вот. Но это, это такой стёб, в принципе, еще с кучей разных классификаций. Потому что, ну просто получилось так, что, наверное, как-то звезды очень правильно сошлись, потому что, ну, Ваня там, Дорн, он пытался что-то делать сам, но у него как-то не очень тоже получалось, то есть он делал это для какого-то небольшого количества людей, но не было какой-то популярности. Точно так же и я. Тоже там то так, то так пробовала, но вот, вот не было какого-то результата, какого-то вот, ну, какого взрыва. И когда мы вот объединили наши силы, во-первых, у нас появился какой-то третий продукт. То есть мое э, э, рок-воспитание и его RB-воспитание сделало что-то, какой-то микс такой непонятный. И, вот, и мы просто стали дурачиться делать какую-то музыку. Но при этом у нас еще есть и лирические песни. То есть мы все, ну, как бы честно переживаем. Вот. И это получилось. Причем сразу же, буквально в первом месяце нашего с ним творчества, появились какие-то люди, которым это стало нужно, интересно, которые там стали нам помогать. Делать какие-то фотосессии, помогать с записью песен. Чего пара паранормальных. О, боже. Это был такой длительный кастинг названий. Мы думали, как же все-таки обозвать то, что мы делаем. То есть, опять же таки, хотелось чего-то не попсового, повторяю, не банального, но чтобы сразу запоминалось и чтобы был характер. Мы думали, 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 покопались в собственных песнях, и была такая строчка, типа, парочка новостей скандальных, мы с тобой паранормальных. И говорю, вот, вот же, вот же этот ключ, как надо назвать яхту, чтобы она плыла, паранормальных. Кто сегодня пишет песни там музыку для вашего хорта? Вы сами? Мы пишем, да. То есть и песни, музыку? Да. Чем, кто чем занимается? Дорн чем вы занимаетесь? А по-разному а, все. По-разному. А Но идеи вот, возникают, в основном возникают у Вани. То есть он такой, у него какая-то гармония внутри живет. Я смотрю у него, по, по глазам прям вижу, он такой сидит. Да, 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 я чувствую сейчас что-нибудь родится. Он такой, смотри, есть то-то, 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 то Мы естественно с ним ссоримся. Всегда. Ну потому что а ну, отстаиваем ну, в этом вот и есть, наверное, смысл творческого там демо, когда нет беспрекословного, э, то есть, э, ну как это сказать, ну то есть там доверяешь человеку полностью, говоришь все, Ну вот все, что ты говоришь, это круто. Нет наоборот, начинаешь искать другое, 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 там, предлагать еще какие-то идеи, в общем, все это оспаривать, можно вообще там рассориться, уйти на 15 минут где-то друг друга покрывать какой-то нецензурной бранью, потом снова садись. Нет, ты знаешь, там вот, вот прикольно вот это вот звучит, mm -hmm. да. И слово вот это, оно лучше подходит, чем то. Ну, потом уже идет такой компромисс нормальный. Ну, в общем, это, такой непростой процесс на самом деле. Я канал любил на из вашего репертуара. Самое, мне кажется, показательное именно группы, это песня скандал. Mm -hmm. Хотя... Кто написал ее? Мы написали. Ну, вдвох. На ну, да. А я такие песни еще, самая ты або самая Ваня написал. Ну всегда, даже, например, если Лепта Ваня там вообще нереально огромная в песне, все равно есть Вы какие вдвох, моменты, да? которые я оспариваю. Я прихожу к Ване, и говорю, ну что это такое? Здесь надо там. Ну, то есть, такого нет. Когда писала песни «Скандал», э, ну, что малость она у вас? Мы думали, что это просто шаблонное отношение в целом, во всем обществе. То есть, стандартное понимание отношений, стандартное понимание семьи и все остальное. Все, когда ну, люди ссорятся из-за чего, когда люди э, провоцируют какие-то моменты. Ну, то, есть, ну, то есть, банальность отношений, мы пытались ее как-то

с э, тасункой с Дорном? Вы друзья, че все-таки больше? Не, не мы друзья. Мы Только друзья. Друзья. Так, люди, они хотят видеть что-то большее, что-то третье. Ну, вообще, по-моему, везде. В каждой песне выискивают что-то. А вот там он там посмотрел как-то. Или а вот это вот слово, оно же, наверное, касается... Ну, то есть, хотят чего-то большего. Ну, абсолютно нет. У Вани есть девушка, у меня с ней хорошие отношения. Вот. Он тоже в курсе всех моих влюбленностей. Ну, типа такое... Мы обмениваемся секретами, обмениваемся каким-то опытом. Вот. Но не бывает такого, что, его колись может все будет. Но может быть когда-то, в самом-самом начале, когда мы еще не были так тесно знакомы, не знали про плохие качества характера друг друга, там может быть какая-то все-таки искорка мелькала. Ну, как-то так это...